Из чего лучше сделать откосы у входной двери? Вариант оштукатуренных откосов с окраской или обоями здесь не очень практичен. Со временем обои на откосах затираются или рвутся, а если у вас окрашенный откос, чаще всего появляются сколы. Кто-то сейчас подумает, у меня уже 10 лет такие откосы и ничего с ними не случилось. Вам плюсик, вы очень аккуратны. На практике же в большинстве случаев лучшим решением будет смонтировать панели на откосы и поставить дверные наличники. Ведь они достаточно практичные и износостойкие. Помыли, протерли, и они снова как новые и достойно смотрятся. Ну а если вы уже решили сделать внутреннюю отделку коридора с входной дверью, панелями из шпона, сразу же сделайте откосы из этих же панелей. Это будет практично и смотреться все будет в едином стиле. Подписывайся.